Что, мальчишки и девчонки, привет! Вечером у нас поперло творчество. Как вы знаете, я очень люблю хреновуху. Сегодня мы будем ее готовить, а в этом поможет мне моя подруга Анфиса. Вот, она, конечно, хреновуху не любит, но она творческий вдохновитель этого процесса. Соответственно, сейчас мы с вами приготовим этот божественный напиток, а с моей командой, с которой собираемся распить, разопьем где-то в середине сентября. Итак, что нам нужно для приготовления отличной хреновухи? Ну, собственно, основа основ – это хрен, за что, собственно, большое спасибо двум людям. Это 9-летнему Кириллу, моему соседу из города Чебоксары, у которого есть дача. Он мне выкопал пару корней, вот, по-моему, столько, в обмен на то, что я ему дам поиграть в GTA, когда он приедет в Казань. А вот это корни побольше, это спасибо Валерию Аксенову, который привез мне его тоже, по-моему, со своей дачи. Так что где-то на бутылочке 2-3 литровые мне хватит. Далее, неотъемлемой составляющей хорошей хреновухи, безусловно, является мед. Вот здесь он представлен. В принципе, где-то на литр хреновухи 2 ложки столовые уходит у меня меда. Он снимает горчинку, дающую хрен, который дает, вернее, хрен. И перец. По перцу, значит, перец обычный и перец душистый. Вот. Ну, душистого, я думаю, штучек 5-7. А обычного побольше. Здесь я вот уже смиксовал, в принципе, этого достаточно на литровую бутылку. Ну, а сейчас как нарезать хрен? Хотя нет, прежде чем нарезать хрен, крайне важно. Здесь я купил 2 бутылки водки. На самом деле не принципиально, какую водку вы берете. И мой совет: не берите водку дорогую, потому что разницы никакой нет. Хрен облагородит ее как нужно. Но при этом какие-то плохие составляющие спирта он берет на себя и, ну, скажем так, нивелирует. Вот. А сейчас как нарезаем хрен. Ну что, друзья, хрен почистил, но, как видите, какая бадья была до этого и сколько осталось сейчас. Явно, мне кажется, этого не хватит на литр, но сейчас мы попробуем его порезать. Резать нужно будет следующим образом. Колесиками, чтобы в бутылку хорошо хрен как проходил, так потом выходил. Ну, собственно, сейчас попробуем, а дальше война-план покажет, будем ли использовать еще и этот крайний корень. Ну что, поехали. Так, ну что, торжественное действие. Загружаем все наши ингредиенты в бутылку. Так, это, конечно, сложно будет. Лучше бы горлышко для этого сделать, но тем не менее, сейчас нормально пойдет дело. Ну что, собственно, вы видели, как хрен достаточно сложно заходит в домик, поэтому мои помощницы Алиса и Анфиса помогли сделать вот такую колбочку, вернее конус. Сейчас, думаю, дело пойдет существенно лучше. Видите? Отлично. Хотя нет, все равно не заходит. Значит, чуть-чуть поменьше надо будет. Так. Сейчас мы перец отправим в бутылку. Тут все готово. Душистый и обычный. Так, давай. Все, с перцем готово. И сейчас добьем хрен. Ну что, господа, значит, посмотрите, сколько должно быть хрена и перчика на такую литровую бутылку. Ну, то есть где-то вот такое количество. В принципе, этого достаточно. Даже, наверное, более чем достаточно. Вкус будет отличный. Сейчас будем загружать мед. Вообще рекомендуют 1 столовую ложку на литр.
но вполне можно сделать и 2 ложки, чтобы помягче был вкус. Как мы это будем делать? Мед поместить, соответственно, сложно, поэтому мы будем разбавлять с кипятком в графине. Кипяток уже готов. Надеюсь, у меня в банке чуть-чуть было. Сейчас. И тут 2 ложечки берем. Здесь как раз 2. А остальное, по сути, мы смешиваем с водой и выливаем сюда же. Кипяток надо было побольше обозначить. Нужно, чтобы мед растворился. Тогда его будет существенно проще залить. Так, чуток помешаем. Огонь будет, огонь! Всем не пьющим посвящается, а всем пьющим завидуйте. Ну, собственно, господа, что я и обещал, мед у нас под действием кипятка совсем жидкий, сейчас будет удобно его залить. Проходи, не стесняйся, смотри, как это делается. Вот здесь надо аккуратно, потому что горлышко маленькое. Вот. Все. С медом готово. Ну а теперь основа основ, вернее вторая основа, это водка. Литр обычной водки, более чем достаточно обычной, переплачивать не надо. Кто-то предпочитает на спирту делать, но я еще не умею сам знать. Хотя есть у меня тут спирт, клиент подогнал, да? Вполне достаточно водки, поэтому сейчас будем заливать ее. Но то же самое аккуратно, потому что колбочки у меня нету. Ну что, мальчишки и девчонки, вот и все. Хреновуха, вернее, процесс положен. Хреновуха еще не готова, готова будет через 2 недели. Анфиса помогала, да? Помогала? А что хвостом шевелишь? Помогала. Только смотрите, бутылка литровая, а осталось вот сколько водки. Но это из-за того, что хрен тоже занял определенное пространство. Что важно? Загреваем бутылку, трем об шерсть кошки. Помните, как в физике эбонитовая палочка? Значит, трем. Нюх не даем. Это не понравится Анфисе. Все, Анфис, давай, функцию выполнил, иди. И трясем. Тщательно взбалтываем. Будет божественно золотой цвет в нашей хреновухе. Ну что, ребята, готовы? Готовы, любители хреновухи? Встретимся через 14 дней. И убираем ее в темное место. Это обязательно. Периодически взбалтываем. Ну что, до скорых встреч.